Мы очень гордимся Димашем. Миллионы людей по всему миру поют песни на казахском языке благодаря одному человеку. Человек, который взорвал мировую музыкальную сцену и рассказал всему миру про Казахстан. Человек, который заставил миллионы людей по всей планете петь и говорить на казахском языке. Человек, который доказал, что культура народа может быть не только современной, но и популярной. Молодой человек, который уже стал народным артистом и настоящей легендой. Сегодня мы расскажем про жизненный путь артиста, который считается символом целой страны. С вами канал Азия Фильмс. Мы рассказываем вам о людях из азиатского мира. Усаживайтесь поудобнее, заваривайте чай или кофе. Впереди вас ждет большой и наполненный фильм. Поэтому очень рекомендую вам досмотреть его до самого конца, чтобы не пропустить какие-то интересные моменты и факты про артиста. Приятного просмотра, друзья! Какой голос? Димаш. Вряд ли кто-то будет со мной спорить в том, что на данный момент времени Димаш является самым популярным артистом в Казахстане. Он не может просто так гулять по улице или пойти в магазин, потому что его везде будут узнавать его слушатели. Но, конечно же, так было не всегда. Актабе – город на западе Казахстана. Население 560 тысяч человек. Один из крупнейших экономических, индустриальных и культурных центров страны с развитой химической, металлургической, легкой и пищевой промышленностью. На дворе далекий 1994 год. Молодая пара студентов Светлана и Канат Айтбаевы готовятся к появлению на свет своего первого ребенка. Светлане был 21 год, а Канату 23 года. 24 мая в их семье появляется малыш. По казахским традициям его отдают на воспитание бабушки и дедушки. Эта традиция позволила молодым родителям спокойно учиться, получать образование и заниматься развитием своей карьеры. Старшие родители старались воспитывать малыша и передать ему все нравственные и физические силы для того, чтобы он вырос достойным человеком. Старшее поколение умеет правильно заложить нравственные ценности, передать внукам мудрость предков. Стоит заметить, что мальчик вырос очень духовно развитым и целеустремленным. Канат Кудайбергенович Айтбаев. Отец Димаша окончил Актюбинский педагогический институт по специальности «Казахский язык и казахская литература». С 1993 года работал преподавателем в данном вузе. Далее был на должности директора Актюбинской городской филармонии. С 2014 года был режиссером в данном заведении. В 2016 году был руководителем управления культуры в Актюбинской области. В 2017 году ушел с работы, чтобы помогать своему сыну в развитии его музыкальной карьеры. Айтбаева Светлана Ермековна. Мама Димаша пела еще в школьные годы. Училась в региональном университете Актабе на музыкальном факультете. Во время учебы Светлану приглашают петь в ансамбль «Жибек». Там она знакомится со своим будущим мужем. После учебы Светлана работала в областной филармонии. В 2000 году становится солисткой камерного хора. В 2023 году солирует в оркестре казахских народных инструментов. В 2007 году становится заслуженным деятелем Казахстана. В 2010 году становится художественным руководителем детской студии при областной филармонии. В 2011 году побеждает на конкурсе «Миссис Актабе». Также Светлана является депутатом областного органа власти. Родители Димаша являются известными артистами в Казахстане. Они одни из первых в этой стране, кто начал выступать в дуэте. Канат был автором песен. Ранее в их репертуар входили казахские народные композиции. Пара участвовала во многих музыкальных конкурсах. Они записали много красивых песен. Одна из самых популярных песен данного дуэта – «Вальс Астаны». Родители Димаша продолжают выступать и гастролировать. Они часто появляются на телевизионных шоу.
Уже в 2 года Димаш впервые выступил на сцене в детской постановке. Заметив то, как сын проявляет свои творческие способности, родители записали его на занятия в детскую студию при Актюбинском музыкальном колледже. Там выяснилось, что у мальчика идеальный слух и сильный голос. В музыкальном колледже Димашу преподавал вокал сам Марат Айтимов, который являлся популярным композитором и заслуженным деятелем Республики Казахстан. Именно ему удалось развить голос Димаша с 3 до 6 октав. А вот что сам Димаш сказал в интервью про своих старших родителей. «Я очень благодарен родителям за то, что мне удается вкусить это удовольствие побывать на сцене, петь для зрителей. Это все благодаря моей семье, моим бабушке и дедушке. Они водили меня в детскую музыкальную школу, когда мне было 5 лет. Несмотря на то, что у бабушки были больные ноги, она постоянно водила меня в школу. Бабушка Димаша, Миуа Низамуддинова, пела в молодости, а дедушка, Кудайберген Айтбаев, играл на домре. Бабушка воспитывала Димаша с пеленок, и поэтому он ее называет «мама». Как только исполнилось малышу 40 дней, она его нянчила, укладывала, кормила, купала. У Димаша есть младшая сестра Раушан. Она родилась в 2001 году и малых лет проявляла себя творчески. В 2018 году девушка вышла на сцену с братом, и они спели в дуэте хит «Селин Дион». Также в 2023 году Раушан снялась в клипе Димаша. Девушка учится в медицинском университете, помимо этого она является управляющей знаменитого семейного ресторана Дэйдидау в самом центре Астаны. Также девушка очень активна в социальных сетях. Она стала членом жюри на конкурсе «Мисс Астана 2022». Хотя я думаю, что Раушан могла бы и сама выйти на сцену в конкурсе красоты. Ведь она очень красивая девушка. Но, видимо, природная скромность всех членов семьи Кудайберген не дает ее это сделать. На днях девушка выложила в своем аккаунте фото с кольцом и оставила надпись «Может, я просто хочу быть твоей». Похоже, можно поздравить Раушан со скорой свадьбой. Давайте поздравим ее в комментариях под нашим видео. Уверена, что она будет хорошей женой. Также у Димаша есть младший брат Абель Мансур, который так же, как и сестра, часто появлялся вместе со старшим братом. Мансур часто выходил и продолжает выходить на сцену с братом. Это уже не тот маленький молчаливый мальчик, это взрослый юноша, хотя скромность никуда не делась. Мансур с малых лет увлекался музыкой и сейчас является талантливым музыкантом и мультиинструменталистом. Он сам пишет аранжировки к композициям брата и разным театральным постановкам. Также он является студентом Казахского музыкального колледжа. Совсем недавно молодому человеку исполнилось 18 лет. И вот что ему написала мама: «Мамино золото, ты стал взрослым, мой птенчик. Поздравляю тебя с днем рождения. Живи долго, будь профессионалом своего дела. Пусть сбудутся все мечты и цели», написала Светлана Айтбаева. Мы также присоединяемся к этим замечательным словам и поздравляем талантливого Мансура с днем рождения. Друзья, поздравьте и вы Абель Мансура в комментариях под этим роликом. Димаш рос в большой творческой семье. Бабушка знала огромное количество сказок и интересных историй, также она пела для маленького внука и приучала его к музыке. Родители окончили институт и занялись музыкой. Они быстро стали популярными во всем Казахстане и начали гастролировать по стране. Они также часто брали на выступления с собой маленького Димаша, приучая его к жизни артиста с самого детства. Он видел, что происходит на сцене и за кулисами. Он хотел так же, поэтому поставил себе цель стать большим артистом. Мальчик был от природы одаренным. Он быстро освоил игру на разных инструментах. После учебы в музыкальной школе и приобретенных в ней голосовых способностей Димаш начинает покорять музыкальные конкурсы. Мальчика замечают и приглашают учиться в Национальном университете искусств в Астане. Парень один переезжает учиться в столицу. А в 2019 году туда переезжает вся семья молодого артиста.
Димаш начинает побеждать в разных музыкальных конкурсах, в том числе и международных. В 2015 году артист взял гран-при конкурса «Славянский базар» в Беларуси. Спустя какое-то время на него вышли продюсеры популярного в Китае шоу «Сингер». Здесь-то и начинается невероятная головокружительная история артиста. Сразу же после первого выхода шоу на экранах с участием артиста из Казахстана Димаш буквально проснулся знаменитым. Он взорвал китайский музыкальный рынок своим невероятным исполнением. Голос певца удивил не только китайскую публику, ролики из шоу начали распространяться в интернете по всему миру. Четыре месяца съемок в данном конкурсе сделала казахского уникума настоящим мировой звездой. Он больше не мог спокойно ходить по улицам, ведь его начали преследовать поклонники. В Китае он стал суперпопулярным. Его пригласил в гости сам Джеки Чан, легендарный артист и кумир детства певца. Начались гастроли по Китаю. Началась новая жизнь для молодого артиста. В одно мгновение, как будто Димаш становится самым популярным артистом в Китае. Певец завоевал китайский Грэмми и победил в номинации «Лучший исполнитель года». Началось его первое мировое турне. И это все в течение одного года. 2017 год для певца стал переломным в его карьере. Он становится самым популярным артистом Азии и получает награды в этой номинации. Настоящий талант артиста и профессионализм китайских продюсеров сделали свое дело. Мир увидел новую суперзвезду. Китайские продюсеры полностью изменили имидж артисту. Внешне он стал выглядеть абсолютно по-другому. И это сработало. Модная и стильная прическа, абсолютно стильно он был одет на всех этапах конкурса. Также подбор репертуара был очень важен. Репертуар был подобран очень четко, разнопланово, по его голосу. Тут Димаш сам сильно повлиял на свою популярность, ведь он сам с командой придумывал аранжировки к выступлениям. После своего невероятного успеха в Китае Димаш начал активно появляться на российском музыкальном рынке. Продюсер Игорь Крутой приглашал артиста на всевозможные фестивали и премии. Именно он показал России, что есть такой уникум, известный за пределами стран бывшего Советского Союза. Певец дает 2 сольных концерта на сцене главной площадки страны в Кремлевском дворце. Далее у него следует большой тур по городам России. Он появляется в главных шоу на российском телевидении. Игорь Крутой пишет песни для артиста. В общем, вслед за Китаем Димаш покоряет и Россию. Спасибо! Спасибо огромное. Sorry. Ну как я это все унесу? Дорогие друзья, вы просто невероятные. Спасибо, Россия! Спасибо, Сочи! В 2019 году вышел его дебютный студийный альбом артиста, который был признан платиновым в Китае всего за 37 секунд, а затем стал платиновым трижды. Димаш участвует в американском популярном конкурсе, где шокирует голливудских звезд своим космическим вокалом. Далее он дает большой сольный концерт в Нью-Йорке. Димаш знакомится с американскими продюсерами. Его треки начинают попадать в местные хит-парады. Сотни тысяч реакций блогеров из разных стран на выступления певца на Ютубе делают артиста популярным на всей планете. Он отправляется в новый мировой тур и собирает полные стадионы в Арабских Эмиратах, Малайзии, Турции и Европе. Такой головокружительной карьеры не снилось ни одному артисту из Казахстана. На данный момент времени Димаш является самым популярным артистом в Казахстане и самым высокооплачиваемым артистом. Он продолжает выступать в Китае и по всему миру, в том числе перед президентами разных стран. Это единственный артист из всех стран бывшего Советского Союза, кто имеет мировую популярность и армию фанатов на всей планете.
Это единственный артист, кто является символом своей стране, кто поднимает флаг Казахстана на каждом своем концерте и перед самим концертом исполняет гимн всей страны. Это именно тот артист, кто прославил Казахстан на весь мир. Именно из-за него иностранцы интересуются этой страной, ее культурой и едут в эту страну. Поэтому Димаш – это главное лицо Казахстана, не считая президента, конечно же. Что же касается личной жизни казахского артиста, он об этом вообще ничего не говорит. Это скрывается за пеленой тайн. Именно поэтому девушкам интересно узнать о личной жизни певца и состоит ли он в отношениях или же нет. У певца огромное количество поклонниц в 140 странах мира, и многие из них мечтают о том, чтобы стать его женой. Вот что сам артист однажды ответил по этому поводу журналистам. «Какая девушка мне нравится?» Кажется, этот вопрос интересует многих. Каждая девушка для меня уникальна, как луна на небе. Для меня важно, чтобы она была воспитанной, умной, обладала мягким характером и нежностью. Димаш считает, что личная жизнь не должна выходить на общее обозрение. И я полностью поддерживаю молодого артиста в этом. Димаш высокий, красивый мужчина, которого знает весь мир. Конечно же, тема о его личной жизни всегда будет обсуждаться людьми. Но он очень хорошо обходит подобные вопросы и не говорит об этом. Пусть улучшается социально-экономическое положение страны, пусть будущее Казахстана будет светлым, пусть он возвышается на пьедестале, пусть наша страна будет в безопасности, пусть наш народ будет мирным, написал Димаш в личном блоге. Это слова настоящего патриота своей родины. Он настоящий пример для всего подрастающего поколения. Артист является народным артистом Казахстана и послом туризма этой страны. На каждом концерте он приглашает зрителей посетить его родину. Также артист однажды заявил на своей страничке в социальной сети, что не знать свой родной язык – это позор. Певец призвал казахстанцев ценить государственный язык. Молодой человек признался, что мечтает о том, чтобы граждане нашей страны свободно и грамотно говорили на родном языке. Вот что сказал певец. Как говорится, родной язык – это твоя честь, твое лицо, знай другие языки, но к своему родному проявляй уважение. В нынешнее время нужно знать несколько языков, но не знать свой родной язык – это постыдно. Димаш также отметил, что, выступая за рубежом на казахском, он таким образом выражает уважение соотечественникам и родному языку. Наш язык должен оставаться чистым и не обесцениваться на нашей же земле. Я считаю, что молодежь Казахстана должна работать над этим. Давайте помогать, поправлять, поддерживать наших соотечественников, которые начинают учить казахский. В нашей стране, которая называется Казахстан, мы должны говорить на государственном языке, на родном языке. Давайте гордиться нашим родным языком, добавил исполнитель. Знал ли этот маленький мальчик, когда исполнял песни, что в будущем он будет петь песни перед десятками тысяч своих поклонников? Думаю, что знал. Он всю свою жизнь шел к этому, и у него это получилось. Удивительная история, о которой точно нужно однажды снять большое кино. Если вы настоящий казах, вам нужно научиться играть на домбре. Сейчас самое время представить нашу культуру миру. Казахстан – молодая страна. Это идеальный момент, чтобы поделиться нашим наследием с мировой аудиторией, сказал певец. Димаш активно использует казахстанские пейзажи в своих клипах и считает, что это важный способ показать миру богатство культуры своей страны. Он добавил: «Я очень горжусь тем, что я казах. Моя миссия – познакомить мир с культурой, песнями и традиционной музыкой нашей страны». Итак, друзья, знаете ли вы, кто такой Димаш, или видите и слышите о нем в первый раз?
Нравится ли вам его творчество и невероятный голос или не нравится? Является ли он символом Казахстана или же вы так не считаете? Мы ждем ваше мнение в комментариях под этим видео. Обязательно поделитесь этим роликом с друзьями. Пусть они также оставят свое мнение по этому поводу. Если вам правда понравился наш сегодняшний документальный фильм, то поставьте лайк и напишите несколько комментариев. Чтобы больше никогда не пропускать наши свежие и интересные фильмы, обязательно подпишитесь на наш канал Азия Фильмс. Не забудьте перейти на канал и посмотреть наши другие ролики. Думаю, что они вам понравятся. На нашем канале мы делаем авторские фильмы о людях из азиатского мира и не только. Спасибо, что присоединитесь к нам. Вы можете стать спонсором нашего канала и поддержать нас. До встречи в новых выпусках. Счастья вашему дому и храни вас Бог.